Делая фруктовые либо овощные заготовки на зиму, важно учитывать pH используемой воды и ее жесткость. Основные консервирующие элементы во фруктах – это количество сахара и это органические кислоты. Если вода была вдруг щелочной, количество органических кислот будет уменьшено, и такая фруктовая консервация просто может взорваться. Поэтому, готовя компот из яблок, из груш, из вишни – Важно, чтобы вода была гарантированно кислая. В этом случае такая консервация простоит дольше. Если вода еще будет низкой минерализацией, то такая консервация еще и будет вкусной. Потому что максимальное количество веществ, обладающих вкусом, будет извлекаться в воду, и такая заготовка принесет вам больше пользы. Если мы берем овощные консервации, то основные консервирующие элементы это уксус, это соль это температура обработки. И здесь также имеет значение pH воды. Потому как уксус это кислота, если вода была щелочной, возникает проблема нейтрализация уксуса и такая консервация тоже может взорваться. Она может испортиться и вы фактически вложите деньги, а результат положительный не получите. Если же вода для овощной консервации будет кислой, она не будет конфликтовать с уксусной кислотой, вы можете меньше использовать уксуса в консервации, и это будет плюс для людей с гастроэнтерологическими заболеваниями, для людей с гастритами, гастродуоденитами, язвенной болезнью, потому как в этом случае меньше будет раздражаться желудок, меньше будут обостряться эти заболевания. Поэтому если э, делать э, домашние заготовки, нужно с гарантией быть уверенным, что вода не жесткая, потому что соли жесткости нарушают вкусовые качества продукта, и вода не щелочная, потому что в этом случае не имеет значения, какие вкусовые качества были у продукта, какой был состав рассола, потому что эта консервация просто-напросто взорвется. Там будет развитие патогенных бактерий, которые не дадут вам возможности насладиться овощной либо фруктовой консервацией вне сезона.